Вот еще раз про этот амортизатор. Смотрите, сейчас после поездки, доставки 4 часа. Погода такая у нас ужасная. Не знаю, вам видно. Короче. Вот неэффективность вот этого крыла. То есть крыло должно быть вот так. Но здесь рама, во-первых, не сделана, да. Тут ни здесь закрепить, ни здесь. Штатное крыло. Там, понятно, какое-то индивидуальное, может быть, есть разработано, но вряд ли. Второй момент, короче, я задался вопрос, как его правильно ставить. Так или наоборот. Получается, вот так это неправильно. То есть, если было бы наоборот, то бы грязь была здесь. Здесь было бы как более-менее чистенько, а здесь, когда грязь набивается, он скрипит. Вот, еще получается, надо его в принципе обслужить. Вот, потому что вот эта грязь, здесь, не знаю, как, конечно, тут резинка, просто защитная, скорее всего. Ну, короче, какая-то такая шляпа. Вот на фоне такой погоды хотел вам рассказать историю одну. Видите, как он выглядит. Вот это вот более-менее чистая часть. Вот здесь вот вся грязная, здесь получается трет резинка. И когда я выбирался велосипед, я пришел как-то в веломагазин и говорю, вот где-то за полгода еще до покупки этого, говорю, хочу себе двухподвес. Он говорит, ну двухподвесов для доставки не бывает. Типа, почему? Ну, амортизатор будет дохнуть, но вот с хорошим таким, там, воздушный гидравлика. Кстати, гидравлика, воздушный еще не пробовал. Вот, но мне веломеханик говорит, ты что, каждые 2 недели ты будешь сюда приходить, перебирать его за 1500, там, что такое, или 1000 за переборку вот этого. Я говорю, а что перебирать будешь? Он говорит, ну там перебирать. Ну что физически это делать? Ну резинку смазывать. Я говорю, понятно. То есть, предположительно, вон она, в принципе, видно, манжетка, резинка, которая эту грязь счищает. И вот он говорит, чистить будешь резинку. Я говорю, что сам не смогу. Ты чего, у тебя приспособы нет, там еще что-то. Вот. И получается, что он у нас стоит уже где-то сентября месяца 2. Сейчас получается конец октября. Вот, грубо говоря, завтра уже ноябрь. Вот, и он начал скрипеть. Короче, начал скрипеть жесть. Я сначала не понимал, что скрипит. Я думал, вот эти скрипят. Потом, короче, все-таки допер это. И починил я просто тем, что начал протирать вот это место тряпочкой. Вот. А последний раз я его протер вот с этим маслицем для цепи. Вот. И это спустя 2 месяца. И это веломеханик мне предлагал каждые 2 недели ему платить по 1000 рублей за переборку этого амортизатора, который стоит 1700 рублей. Математика. Ну, смотрите, рядом он поставил курьерский велосипед и курьерский велосипед. Вот его педали. Вот рюкзак. И вот велосипед. Вот рюкзак. В чем разница? Это курьерский велосипед для мальчиков, а это электроскутер курьерский для девочек.